Всех приветствую из Сергиева Посада. Имеем вот такой камин. Купил. Может, многие из вас видели его на стриме. Ну, вроде так симпатично, да, стоит такой прикольный. Но как-то вот он уныл, без звука, да, вот неинтересно как-то вот. И что я сделал? Ну, паяльник есть, автоматику мы собираем. Почему бы нам его не озвучить? А для этого, ну, сейчас я вам покажу, что сделал. А сначала мы сейчас его разберем. И, кстати, посмотрим, как он делается. Вы охуеете на самом деле. Он делается из самых дешевых материалов внутри. Там моторчик стоит и фольга. И вот эта фольга крутится и как бы дает такие отражения. Вот. На самом деле все это копеечное, а каминчик-то стоит 4000. То есть там прибыль, наверное, процентов, блядь, 2000, если не больше. Ну, ладно. Хорошая. А лирике создаем новогоднее настроение. Итак, мы разобрали наш камин. И вот, как я и говорил, видите, моторчик. И вот такая вот тема, типа фольга, которая отражается, ну, типа зеркальные такие, отражается вот на эту поверхность оранжевую. И получается такой как бы огонь. Представляете, этот моторчик стоит, ну, рублей 100, не больше. Самый дешевый. Вот. Но, что мы сделали? Посмотрите, купил я вот такой динамик двухваттный. 2 ватта. И вот такую платку. Она в ардуинах используется часто. Платка MP3 плеер. Видите, здесь флешка вставляется мини. Можно USB-шку вставить, кстати говоря. Вот. Вот кнопочки есть, но они нам не понадобятся, потому что мы на эту флешку записали звук костра. Звук костра, звук камина. Многие из вас слышали, видели, наверное. Вот. И мы это записали. Здесь я все соединил. Сейчас вот сюда вот 5 вольт. А благо эта канитель тоже от 5 вольт питается. Сейчас я это все соединю и покажу, что сделаем. Итак, ребят. Вот здесь вот видите светодиодики, и у них питание идет. Плюс-минус. Нашли мы здесь. И как бы припаялись. На платке тоже у нас есть контакты рядом с USB-шным входом. Видите, батарейка плюс, батарейка минус. То есть от батарейки может работать. Ну, в принципе, это и есть MP3 плеер. Его в коробочку можно засунуть. Вот видите, кнопочки, перемотка, плей, пауза, там, назад, вперед. Ну вот. Стоит копейки, кстати. Этот плеер где-то рублей 200-300. На Алиэкспресс вообще рублей, наверное, 100. Я не знаю. Ну, посмотрите. Здесь вот микросхемка сама, усилитель микросхемка. Ну, все как положено. Вот для таких маленьких динамиков 2 ватта 8 Ом. Даже 3 ватта можно, погромче будет. Ну, я 2 нашел. По-быстренькому купил, чтобы не ждать с Алиэкспресс. Вот. Ну и посмотрите, все вот так лежит. Здесь вот даже отверстие есть. Видите, не надо сверлить ничего. Видите, вот такие вот отверстия. Мы сюда динамик положим. Давайте сначала проверим, как это все заработает. А потом мы это все просто... У меня есть термопистолет. Вот он лежит, термопистолет. И мы эту платку и динамик просто посадим на клей. Вот так вот. И все. В принципе, это все копейки стоит. Динамик что-то рублей 200. И вот эта платка рублей 200. Ну, грубо говоря, в 400 рублей нам создается праздничное настроение. Ну, давайте проверим. Включаем. Вот он у нас тут USB. Так. Опа. Не той стороной. Опа. Ну. Да, ребят. Пожалуйста. А когда это еще в корпус закроем, еще звук более такой будет, понимаете? Ну, в корпусе, сами понимаете, ну, более классный. Скажем так, низов добавится, если можно так сказать. Ну, давайте соберем и посмотрим, что у нас выйдет. Итак, ребят, собрали мы наш каминчик. Ну, и сейчас мы подключим. Все, видите, все отражается. Так, сейчас мы включим его правильно. Опа, посмотрите. Ну, вы посмотрите, какая красота. Но это надо в темноте делать. Давайте мы выключим свет. Да, ребят. Ну и посмотрите, какая красота. И теперь это все со звуком у нас. Вы слышите, да? Потрескивание дров. Слушайте, ну круто.
И вот совершенно другое, ребят, совершенно праздничное настроение сразу. Так что, ребят, я вам все показал, ссылочки на все эти дела я вам скину. У кого есть элементарно паяльник, делается элементарно все. Покупается камин, где-нибудь подешевле купите. Покупается плата MP3 и маленький динамик. Все элементарно. Ну и до встречи в Сергиевом Посаде.